Всем привет из Кослей. А у нас идет снег. Самый настоящий снег. А мы с мужем возвращаемся из гаража. И вот иду я и не смогла устоять, чтобы не снять видео. Потому как такой красивый момент не всегда можно заснять. Уже 11 часов с лишним. Там у нас почта, вы уже заметили. А вот это у нас здание бывшей швейной фабрики. И что очень приятно, у нас тут делают исторический такой центр. И сняли все вот эти вот вывески, портящие это здание. Прямо здание преобразилось, скажу я вам. Вот. Это храм. Ой, что-то запамятовала. Воскресенье Господне или Вознесение Господне. Что-то у меня с памятью, надо посмотреть. Вот. Нам сделали тротуарные дорожки. Их сейчас тут не видно, потому как завалило снегом. Снег у нас... Вот еще в 2 часа дня не было снега. А сегодня все кругом в снегу. Так, и вот еще покажу вам храм. Вот такой вот он у нас красивый и величественный. А вот там, на задворках, между красным и белым, наш автовокзал. И что очень приятно, что сейчас идет капитальный ремонт автовокзала. И скоро у нас будет отличный автовокзал. Я прямо рада этому. Даже не представляете, насколько я этому рада. Так, ну на этом все. Пока-пока. Счастья вам, любви, семейного благополучия. До новых встреч и спасибо, что смотрите.